Ну, случилась эта история во время проведения студенческого чемпионата по борьбе в городе Киеве. Мы были тогда еще студенты Николаевского кораблестроительного университета и приехали туда защищать честь вуза. Значит, повезли нас тогда два тренера, говорите мне, Александр Сергеевич и второй Валерий Борисович. И нам с Дмитрием довелось с ними спать в одном номере. Чтобы вы понимали, они в обычном состоянии храпят так, как будто в лицо себя волки окружили. Но у меня особенность организма, ну я как бы первые минуты, например, ну да, минуты реагирую на храп, а потом он для меня как интершум, я усыпаю и все. У Димчика было все по-другому, он это реагировал очень так тяжело. И второй день соревнований мы отобрались в финале, с чем тренера решили это дело немножко отметить, а человек, который храпит, когда выпивает немножко алкоголя, его храп увеличивается в разы. И, в общем, они пришли ночью, не знаю, наверное, часа, может, 2 ночи, ну, неважно, ну, за полночь, хорошо. И я проснулся от плача Димы, который сидел на кровати, подрев двоих мощных таких двигателей храпа. И говорит: Толик, у меня такое впечатление, как будто я сплю посреди аэродрома, вокруг меня взлетают груженные Боинги. Говорит, я сойду с ума, мне завтра в финале бороться, говорит, а у меня голова раскалывается, как будто я сейчас 5 нокдаунов уже получил. Ну, так он до утра не уснул. Слава богу, финал выиграл, но больше с тренерами никогда селиться не хотел.